Оригинальную технику создания картин с помощью печатной машинки освоил британский энтузиаст Джеймс Кук. Полный тезка, кстати, английского путешественника и мореплавателя Кука, погибшего от рук гавайских аборигенов. Современному Куку литеры и символы заменили краски и кисточки. Свои портреты и пейзажи он строчит вдохновенно и ничуть не менее виртуозно, чем классические художники. В этом лично убедилась Лиза Герсон. Джеймс Кук, только что получивший диплом архитектора в университете Лондона, начал строить дома еще школьником на печатной машинке. У него в портфолио уже и деревенские церкви с кирпичными мостиками, Тауэрский мост и лондонский Альберт-Холл. Когда я создаю здание, мне нужны прямые и простые символы, наклонная слэш, запятая, нижнее подчеркивание. Примерно 5000 символов помещается на странице формата А4. Таким количеством букв можно убористо заполнить 3 страницы, если писать прозу. В русском тексте чаще всего встречаются буквы О или А. Джеймсу они не часто нужны, потому что внутри них пустота. Для закрашивания ему лучше всего подходит затемненный внутри значок «собачка». А глаза он делает не из символа «доллар», как в старых американских мультиках про жадную утку. Глаза его героинь из тех символов, которые предполагают дополнительный смысл. Я всегда начинаю с глаз, а точнее со зрачков. Если глаза получатся, значит получится весь портрет. Чтобы нарисовать зрачок, я набиваю много-много скобок. Джеймса вдохновила работа американского Пола Смита, художника с ДЦП. Смит мог рисовать только одной рукой, используя не буквы, а только символы. Собака, решетка, доллар, процент, и, звездочка, скобки и нижнее подчеркивание. У Джеймса в арсенале все руки и все клавиши, 44 знака. Он работает быстро и точно, притормаживать и заедать могут только его машины. У каждой печатной машинки что-то особенное. Они у меня дамы пожилые, и у каждой свои чудачества. Только несколько штук рисуют по-настоящему хорошо и четко. У Джеймса их около 30. Непослушные используются как выставочная подставка. Есть у него машинка с арабской вязью. Она печатает справа налево. Джеймс заинтересовался идеей машины с кириллицей. Наши буквы Ю, Щ, которые англичане в речи воспроизвести никак не могут, Джеймс освоит легко, даже не произнося. Все, что мы видим вокруг, состоит не только из кирпичей, как сказали бы строители, не только из элементов, как сказали бы химики, не только из атомов, как сказали бы физики, но еще из букв и символов. И это скажут не только поэты, но и художники, такие как наш. Для него башенные часы – это буква О, черепица на крыше – английская L, окна сделаны из английской буквы H. Такая вот буквенная гармония. Если бы у Льва Толстого была печатная машинка, он трещал бы не меньше, заполняя свои тома. Джеймс же к 24 годам настучал уже на полное собрание сочинений. Мы живем возле шумной дороги, поэтому стук Джеймса мы давно не замечаем из-за прочего шума. Это же все во благо. Его работы можно подписать так. Бумага, черные и красные чернила. Старая печатная машинка, вышедшая в тираж офисная дива, которая давно могла бы гнить на свалке. И способность разглядеть в человеческом лице или в здании колокольни прописные, заглавные буквы, многоточие и вопросительные знаки. Лиза Герсон, Борис Халфин и Павел Морозов. Телекомпания НТВ. Графство Эссекс, Великобритания.